Друзья, всем привет! У нас очередной день и очередной гон николаевских голубей. Сегодня будем подкидушки делать, будем подкидывать всех. Ну, все как и по стоку. Коробка, клетка, 20 голубей, 2 десятка тех, которые и были, всех полностью выловил. Сегодня, ну, я их словил так, ребят, не разделял. Здесь сильные сидят и в коробке. И здесь также те, которые посильнее и послабее, сидят в клетке. То есть просто рандомно ловил их и просто в клетку, в коробку просто делил. Ну, сейчас посмотрим, как будут лететь. Ветерок сегодня, ну, смотрите, ну, такой он есть, но он порывистый. Вот он то дует, а потом раз не дует. Вот как всегда, назло сейчас будет, как только я начну подкидывать, он перестанет дуть. Как только голуби поседают на крышу гаража, на голубятню возле литка, сразу и ветер подует. Он такой, знаете, закон подлости. Всегда такое работает. Ну вот, смотрите. Ну, подувает такой небольшой. Я думаю, видно, это дерево он вообще молчит, стоит. Ну, не знаю, будем пробовать, давайте пробовать опять же. Не буду тут сильнее, слабее ловить. Всех подряд ловлю и бросаю. Так, давайте первого вон чемпиона кинем. Пускай полетит с молочной голубочкой. Ну, ветерок где? Вот смотрите, и ветер подутих. Как только кидать, и ветра нема. Да что ж такое? О, сдул, пошел. Пошел. Ну, ветерок, где ты? Держится, держится, видите? Чемпиону. Ну, молочное что-то пытается сесть. Чемпиона что-то, как всегда, заносит туда. Непонятно, что его все время несет. Приблизить не могу. Вот мне нравится у него мах. У чемпиона. Красиво, красиво. Молочный тоже неплохой, но вот у чемпиона классный мах. Молочная хочет на посадку зайти, ну а чемпион пытается подниматься. Что, давайте, молочная заходит, давайте кого-то подкинем. Еще одну молочную возьмем. И кто тут у нас еще такой был неплохой? И вот этого. А, чемпион высоко поднимается. Давайте. Ветерок. Ветра нема. Черт. Ах ты черт. Ох, как паскудно бросил. Ох, как паскудно бросил. Ё-моё. Молочный вообще плохо подкинул. Вообще плохо. Давайте бросать, что ждать. Давайте. Как получается, так получается. Давай, пошел. Давай, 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 давай. Тянитесь к тем, к остальным. Так, но эти не хотят. Видите, эти не хотят, и те понижаются. Давайте следующего. Следующего. Ну, хоть поразминаются немножко. Он молочная поднялась. Давай. Давай. Он молочная уже высоко. Очень высоко. Серый садится. Чемпион вот стоит. Так, разнохвостая. Вон вторая молочная. Рябая. Ну, плюс-минус нормально. Давайте остальных. Давайте, красавчики. Ай, молодой вообще что-то
Плохо молодого подкинул, плохо, очень плохо. И молодой сразу на посадку пошел. Хотя он, гляньте, Рябова туда, куда несет. На соседнюю улицу. Он троица. Четко. Две молочных белохвостых. Это лидеры. Топ номер 3 у меня были. И разнохвостая. Так, и серый пытается что-то к ним подняться. Все, давайте остальных бросать. Так, курсачи. Опа. Курсачка. А он, кукушка, как классно летит. Вообще восхищаюсь я все время. О, кстати, курсачка пытается держаться. Остальных давайте, ребят, не мешкаем. И курсач сейчас полетит. Вот так вот. Вот так вот. Ай, курсач вообще никак. Вообще на посадку. Нулевой. Давайте не теряем времени. Серый сплошной. Вообще нормально. Сейчас этих докидаю, синерюпинские. Не, синерюпинские не хотят. Хотя ветерок есть. Подувает, неплохой подувает ветерок. Вот второй синерюпинский. Троица поднялась. Плохо. Плохо этих кинул. Давайте, он синерюпинский. Серый. И он троица. Ребят, стоит. Ну, я же говорю, в предыдущем видеоролике мы там итоги небольшие подводили. Птица нестабильная, ребят, но все-таки, ну, кто-то летит, кто-то не летит. Вот эта вот разнохвостая, которая уже 3-й или 4-й раз подряд летит. Белохвостые, молочные, тоже то летели, то не летели. То есть через день, опять же, по настроению. Вот сейчас синерюпинские пытаются. Синерюпинские вообще никак не летели. Вот сейчас что-то пытается синерюпинский стоять. Он стоит. То есть как бы стабильности пока нету. Стабильности нету, чтобы все, вот именно всех, которых я выкинул, 2 десятка, из 2 десятков, вот сейчас 4 стабильно держится. Нормально, стабильно держится. 4. 16. Ну так, из 16 чемпион немножко постоял. Дальше, кто там у нас еще? Серый немножко постоял. Ну, немного постояли, скажем так, наверное, плюс-минус с десяток. И потом они зашли на посадку, сели, ну а продолжают стоять. Это белохвостые, они с самых первых я их подкинул. Белохвостые, молочные и вот тут разнохвостый. Вот они стоят. Все, сейчас пытаются заходить на посадку, ребят. Да, что хочу сказать. Может быть, сегодня невысоко они поднялись, недолго стоят. Да, пытаются, вон, гляньте, летит оттуда. Там на соседней улице занесло, летит назад, видите. Вот, может быть, недолго стоят, но, ребят, вот на данный момент, это то, что я вам говорил в предыдущем видеоролике, вот я уже сейчас кайфуху ловлю, я вчера ее классно кайфанул. Вчера, конечно, 7, по-моему, мне поднять получилось, точнее, не вчера, а позавчера это было. 7 поднять получилось, и я реально кайфанул, просто кайфанул, ребят. И вот сейчас я кайфую, вот сейчас я кайфану, и меня на завтра, на послезавтра я злой на них не буду, что они не летали. Ну, хоть какая-то троица, ну, доставляет мне удовольствие. Кстати, вот то, по-моему, сейчас я не пойму, белохвостые, это 2 разнохвостые, а то я не пойму, то вроде как курсачка, чи синерюпинский. И я не обратил внимания, когда подкидывал, потому что так быстренько всех остальных пытался подкинуть. Вот это не обратил внимания. Он, кстати, ласточки их сейчас будут перебивать. Ласточки долетают, перебивают их. Мне в комментариях писали. Спасибо за такие комментарии. Гляньте, как кружат. О, гляньте, красавчики мои. Это та птица, друзья, которая никогда, как вы говорили, не полетит даже по ветру. Ну вот сегодня ветерок есть,
небольшой, но ветерок есть, присутствует, и птица полетела. Он того уносит далеко-далеко. Как мне теперь стать, чтобы вам видно было, куда они пошли? Куда-то туда погнали все. Куда их несет? Сейчас еще разлетятся. А, так, оттуда вон еще кто-то летит. А как, я не заметил, что туда кого-то занесло. Чемпиона, наверное, занесло. Чемпион, как всегда, там где-то порхает. Не пойму, что его все время туда несет. Так, это белохвостые. Вон туда кого-то занесло. Не вижу. Ну, я думаю, вернуться, не знаю. Ну, не вернуться. Ну, бог с ними. Не вернуться, так не вернуться. Так, белохвостые зашли на посадку. А вот там где-то там у нас с того краю у нас чемпион, ребят, остается. Где-то он пытается. То есть, смотрите, сегодня они прут против ветра. То есть ветер туда, вы видели, чемпиона туда, его задавило ветром. И он прет сюда на голубятню, получается, против ветра, да. И я их кидаю вот с вот этого вот места, где я стою. Я их сегодня подбрасывал. Я их подбрасывал по ветру. Мне писали в комментариях, что категорически нельзя этого делать. Что подбрасывать нужно только против ветра, а не по ветру. Я это прекрасно знаю, но других условий у меня, к сожалению, нету. Вон кукушка там поднимается. Где же чемпион, что он не вылетает. Оттуда вот должен где-то вылететь. И там еще где-то у нас кто там... Кто-то рябой где-то туда куда-то пошел, в ту сторону. Сейчас будем смотреть, где рябой. Ну, посмотрим, кто вернется, кто не вернется на голубятню. Опять же, наверное, я сейчас видеоролик останавливать не буду. Мы с вами продолжим вечер. Батарейка, как всегда, не вовремя садится. Кто летал, все уже сели. Одного занесло туда. Точнее, он туда пошел против ветра. Он против ветра туда пошел. Не знаю, вернется или нет. Ну а все остальные, которые были здесь, они все сели, кроме чемпиона. Чемпион тоже там где-то его занесло вот туда, на соседнюю улицу, за вот ту здоровую сосну, елку. Ну, по итогу я вечером вам, друзья, отчитаюсь, кто вернулся, кто не вернулся, и сколько у нас голубей по итогу на сегодняшний день остается на голубятне. Возможно, может быть, сегодня будут не все, не в полном составе, скажем так. Ух ты, как залетали. Ну что вы тут, мои люби друзья? У нас уже на улице темнеет. Долаживаю вам, друзья, по николаевским голубям. Они уже все залетели, но голубятня еще открыта. Я еще голубятню не закрывал. Я пересчитал всех, друзья. Все на месте, все вернулись. Все 2 десятка. Все в полном составе. Уже все. Приготовились отдыхать. Уже будут отдыхать. Чемпион. Вот он мой красавчик. Вот. Белохвостая голубочка. Которая тоже сегодня хорошо отлетала. Так, а здесь что? Это голубка. Что, ты пытаешься на яйцо сесть? Ага, ну такое, не знаю. Ну давайте, кто с кем вы тут хоть попоровались, а вы мне хоть скажите. Я никого здесь не поровал, здесь пары только есть курсач. Куда вы вылазите на них глядя? Из пар тут только курсачи и синерюпинские, вон они сидят. А так тут пар не было. А, и пары вот это еще раз. И 2 что-то отдельно сидят. Хотя была пара. Но это не мои голуби. Это голуби дядь Сережи. Ну, в общем, ребят, все 20 штук прилетели. Вот тот, который улетал туда, как раз в сторону солнца, когда солнце светило, он вернулся. Вернулся позже всех. Сначала сюда прилетел чемпион. Я только камеру потушил, только дошел, только набрал кошек их кормить. И чемпион тут как тут уже летит. Порхает против ветра, гонит в голубятню. Вот. А потом оттуда уже и последний прилетел. Так что 2 десятка на месте. Я думаю, если все будет хорошо, завтра мы, друзья, продолжим. Вон. И посмотрим. Может, завтра еще ветерок будет получше. Ну, не будет ветерка, погоним без ветерка. Все, друзья.
Всем огромное спасибо за просмотр. Подписываемся на TikTok, на Telegram, на Instagram. Все ссылки в описании под данным видеороликом и в закрепленном комментарии. Всем мира, добра, всем пока. И увидимся в голубятне.